такая к нам машинка приехала. Тоже после ремонта, человек говорит, стучит двигатель при пуске. И меняли ему подушки. Ну тут сразу понятно, надо посмотреть, прикручены они вообще или нет. И что мы видим? Люди меняют подушки. Сейчас покажу, если долезу туда. И даже не прикручивают их. Или это сейчас уже так в привычке, или специально это делают. Ну сейчас покажу. Вон там они вдалеке. Не видно, наверное. Так. Вот они. Я свечу на них. И они видно, что откручены. А там дальше вообще их нету. Они их не поставили. Так, это у нас вот эти два. Сейчас мы посмотрим с другой стороны. Сейчас посмотрим с другой стороны. Там вообще их нету. Видно или нет? Не видно. Сейчас мы тогда пролезем. Вот она. Вот она видно. Вообще не прикручена. А эти две откручены. Ай, вот так вот. Вот так надо делать. Так, снизу, сверху нифига не было видно. Покажу эту подушку, где она у нас откручена. И сразу болт. Сразу болт. Увидите, вон они. Болта нет. Посмотрим с этой стороны. Она. Видно, насколько не лежит. Так, показываю снизу открученную подушку. Вот она. Вот, видите, щель. Просто не прикрутили. А тут, если видно на видео, там вообще болт уже слезался, резьба, он тоже скоро выпадет. Ну-ка. Видно, не видно. Ну вот так надо чинить машины, без болтов, не закручивая. Вон она, все видно. Подушка откручена. Скоро оборвется, двигатель упадет вниз. На какой станции делали, не могу сказать. Они себя узнают, если что. Вот так вот. Бабки берут, а работа не сделана.